Здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте. Как доехали? Так, сейчас посмотрим квартиру и поболтаем. Планировка бабочка. Ну, одна из самых таких удачных планировок здесь. Вот кухня 15 квадратных метров. Вот она большая такая. Здесь удачное расположение окон на две стороны. Получается, здесь зеленая аллея идет. Там детский сад находится, и строящийся, и уже сданный. Квартира с ремонтом от застройщика. Это спальня с балконом. И, соответственно, это большая комната. 19 квадратных, гостиная. Здесь ванная и туалет получается возле кухни. Вот такая прихожая. Здесь и диван станет, и шкаф-купе. Классная большая прихожая. Пойдем посмотрим, что с другой стороны. С другой стороны территория школы. Вот она. Детская площадка, школа. Все прямо рядом. Друзья, мы зашли в квартиру. Ивана, Светлана. Вот, подобрали мы с вами жилье. Переезд из Крыма. Как добирались сегодня? Немножко с трудностями. Смотрели машину. Вот, досматривали. Немножко это было волнительно, но ничего. Ну, тем не менее, с правом собственности уже нас пустили. да, уже как бы с этим проще, конечно. Я понял. Ну, расскажите, как вам впечатление вообще о квартире, о переезде в Краснодаре? Ну, пока еще не до конца поняли, но... Так вам... Ну, у нас это самое 26-е, напротив рядышком. Иван и Светлана, будем знакомы. У вас двухкомнатная квартира? Да. Бабушка и у меня мужка. Поэтому, как говорится, детки есть? Есть. Да. Дочка, маме 6 лет уже. О, какие хорошенькие. Ну, мы пока будем обустраиваться. Конечно. Заедем. А то все соседями уже познакомились, а вас и нет. Ну, мы еще Только вот приехали. Понятно. Ну, удачи вам. Спасибо огромное. Всего доброго. Так, что сначала? Поздравляю вас с новосельем. Спасибо, благодаря вашей помощи хороший вариант выбрали. Как вообще проходило сотрудничество, с чего мы начинали, вообще какие были планы изначально? Ну, знакомство началось с роликов на ютубе, конечно. Благодаря вашим обзорам я много узнал и примерно уже понимал, где хочу выбрать. Ну и дальше уже по телефону при встрече уже определились конкретно с районом. Я думаю, по моим роликам можно уже риэлтором стать, изучить весь город и уже составлять там мне конкуренцию. Спасибо вам. Да, я очень рад сотрудничеству. Надеюсь, все понравилось. В целом подобрали мы квартиру. Все было Шикарная замечательно. квартира, вы предоставили варианты, мы, в принципе, выбрали то, что хотели. Как бы посвободнее вот дом, ничего в окнах не загораживает, хороший вид. Все, в принципе. Как раз, да. Большая квартира, все, что надо. Да, большая квартира, С ремонтом. большая кухня. И окна на две стороны, здесь зеленая аллея. 2 балкона. А на ту сторону получается школа. Ну и главный был, да, у нас критерий, это школа рядом, но тут она уже ближе некуда. Да. Прям вплотную. 5 минут. Да, заканчивается территория дома, и придомовая территория уже начинается школа. Это классное преимущество, да, как раз для семей с детьми, и поэтому этот район дал как раз такой удачный Да, выбор. подходящий. А мы с вами сколько районов всего посмотрели? Получается, что мы обсуждали 3 района. 2 района посмотрели два. посмотрели. Губернский и вот этот. Да, я понял. А московский? Ну, еще мы хотели московский,
и не на пошел. гидростроителей посмотреть, но Эта как туда квартира даже не добрались. Ну, я понял, когда уже нашел ты, что хочешь, смысла ехать дальше, наверное, Да, нет. это правда. Голову морочить не смысл. Просто вы предложили те варианты, которые надо, как бы. Все, Все, спасибо большое, я очень рад. Вам спасибо за Спасибо совместимость. огромное. Спасибо. Спасибо. Всего самого хорошего. Спасибо.